Добрый день, друзья! Сегодня покажу вам, как наносить второй слой сан Марко Кодора, металлизированная краска, эффект Атачента. не спеша, небольшим слоем наносим венецианской кермочкой. Особенно обращаем внимание на сопряжение углы чтобы они были очень красивые. То есть как можно меньше был переход. И не дожидаясь такого полного высыхания, начинаем моделировать. Ваш участок нанесенный. Заходя на предыдущий, у меня предыдущий уже немножко нанесен здесь. Я уже сначала сделал. Но. Ничего страшного, если где-то чего-то не хватает материальчика, вы можете его добавить. Движение такими восьмерочками не сильно не переживать, сильно не давить, как по-мужски. Немножко поддавливаем. Вот как-то так. потом, когда еще начнет подсыхать побольше, э, немножко надо девочкой скажем так, если кто венецианочку делал, э, как бы заполировать, как глянцевание производится, не сильно только, не как венецианку давить, а немножко, вы увидите эффект этот, который, как бы, и будет и как бы на этом можно остановиться как-то так может быть плохо было видно меня не знаю всем спасибо покажу сейчас Готовый. Сейчас вот разверну аккуратненько. Вот уже готовое. Возможно, отсюда будет сейчас видно хорошо. Вот какая металлизированная Мне очень нравится видео записываю второе наверное в жизни кому нравится поставьте лайки кому не нравится ставьте тоже дизлайки э -э пишите комментарии меня э -э как вам сказать сейчас настроил. Не знаю даже, что сказать. Немножко плохо снимаю, возможно. Посоветуйте как. Всем спасибо, до свидания. Буду дальше делать видео еще какие.